Блин, вот почему мне ни одна девчонка не дает? Что с этим делать? Дай-ка подумать. А я так хочу попробовать заняться сексом. Я знаю, что тебе поможет. Пылесос. Ты кто, бля? Я Фиксик, и ты меня не видел. А какое название этой серии? Амф. Витамины. Ты что, блюешь? Есть немного. А что случилось? Просто мы вчера с пацанами очень хорошо погуляли. Я резко встал, и у меня начала кружиться голова. А, я поняла, что это было. И что же? Вертолет. Мунлаю, свунлаю, лайк поставь быстрее. Инстаграм на топ. Лайки